Привет, друзья! Меня зовут Анна, и вы на моем канале. У нас на календаре уже середина августа. Мне кажется, это одно из самых красивых времен года. Возможно, потому что я очень люблю осень. Возможно, потому что в нем есть что-то такое меланхолично-печальное и при этом очень эстетичное. Вот. У нас сегодня образы будут, наверное, такими же. И я надеюсь, что они станут для вас таким смягчающим обстоятельством, которое позволит легче пережить окончание лета и перехода к дождливой и пасмурной поре. Мы с вами сегодня будем работать, как всегда, с российскими брендами, в том числе с новыми для нас. Я покажу вам образы на вот этот вот переходный период, когда температура даже в течение дня колеблется от 12-10 градусов до 20. Поэтому сегодня одежда, которую мы будем рассматривать, будет функциональной, и она будет работать в разных температурных режимах и сочетаниях. Мне не терпится познакомить вас со всеми своими находками этого месяца, поэтому поехали! И мы сразу начинаем с вами с шок-контента. Это полоска, да еще и не черно-белая, которая появилась в моем гардеробе. Бренд Zenit выпустил коллекцию, которая называется «Тихое лето», посвященная как раз вот этим вот ускользающим, потрясающим ощущениям окончания самой беззаботной поры и того очарования, которое в ней можно найти. Наверное, самым их большим хитом в этой коллекции стал вот этот костюм из хлопка с юбкой миди-длины и рубашкой, выполненным в таком приглушенно-белом, я бы так это назвала, оттенке, с полоской из синего и коричнево-бежево-охрового оттенка. Вы знаете, что для меня это супер вообще непривычная история. Полоска, да еще и не черно-белая, да еще и в тотал-луке, но очарование этого образа просто невозможно преуменьшить, и так получилось, что с этим костюмом мы сегодня соберем довольно много образов. Я, пожалуй, начну с него в соло-варианте, чтобы вы могли оценить его фактуру, его посадку и потрясающую способность этой ткани держать форму и рисовать силуэт, при этом не споря с вашим силуэтом исходным. В этом образе я буду сочетать миди-юбку Zenit, полоску и рубашку из этого же костюма. Я добавлю белые туфли на каблуке бренда Tendance и введу еще один цвет в этот образ — бордовая сумка бренда Mackay. На мой взгляд, предыдущий образ уже был очень винтажным, с налетом такой ретро-эстетики, очарования былого. И мне хочется еще больше углубить эту историю, тем более, что у бренда Zenit к этому костюму, отчасти в комплект, был разработан еще очень красивый плащ. Давайте на него посмотрим. Обратите внимание на подкладку, я думаю, что вы здесь уже все видите. Здесь полностью повторяется тот принт полоски, который мы видели на костюме. Это облегченный плащ с широкими рукавами, силуэта, который тоже возвращает нас в эпоху 80-х. Мне кажется, что у моей мамы точно была какая-то такая похожая модель, она в ней щеголяла по залитым солнцем улицам Москвы, когда приезжала сюда. Для того, чтобы этот образ не был слишком натужным и слишком придуманным, я его немножечко упрощу. И несмотря на то, что внизу
у меня остается костюм в полоску и все те же белые туфли тенданс. Я, набросив сверху этот плащ, добавлю сумку из рафии, которую я связала сама для того, чтобы она придала образу некоторой такой скандинавской небрежности, и дополню солнечными очками, чтобы поддержать сумку. Кстати, вместе с брендом Daisy Knit мы подготовили для вас промокод, который позволит вам приобрести для себя новинки из коллекции «Тихое лето» или из будущих дропов. Надеюсь, что для вас это тоже станет таким приятным подарком и бонусом для того, чтобы обновить гардероб вещами, которые будут классно работать в большом количестве образов и радовать вас своим качеством и дизайном долгие годы. Куски ткани возвращаются в эфир. Это блузка из полупрозрачного тенселя с таким удлиненным, гипердлинным, я бы сказала, рукавом и сложным воротником, широким, не спадающим, от бренда «Снежная королева». Это осенняя коллекция. Когда я увидела эту рубашку еще в материалах обучения, которые разрабатывала, сразу сказала, что она будет моей. И, дождавшись ее появления в магазине, естественно, сразу приобрела. Мне кажется, она очень логично продолжает историю той блузы в молочном оттенке, которую мы с вами видели в прошлом видеоролике, где я рассказывала, как носить брюки. Если не посмотрели, обязательно исправьте эту ситуацию. Где-то вот здесь вот будет ссылка, и она обязательно будет еще в описании. В этом образе мы поработаем с черно-белой дихотомией и будем сочетать вещи, в которых много струящихся складок и обтекающих форм. Здесь я надеваю молочные брюки бренда «Снежная королева». Сверху добавляю к ним черную блузу, которую показала вам только что. На ногах у меня меховые тапки бренда Tendance. И чтобы поддержать округлую форму, в руки я возьму небольшую сумку из натуральной кожи, также бренда «Снежная королева». Ну, конечно, черный. Сегодня мы с вами будем рассматривать костюм. Я о нем рассказывала в своем телеграм-канале, как только он появился и как только я его купила. Пост вот здесь, вот если вы еще не подписаны, обязательно подпишитесь. Это именно брючный костюм. Продавался, естественно, по отдельности, но задуман был изначально именно так. Из вот таких вот роскошных, строгих, авангардных и очень структурных вещей, двух позиций из осенне-зимней коллекции 26 года бренда «Снежная королева». Даже не знаю, с чего начать, честно, разрываюсь. Наверное, давайте начнем снизу. Мы видим брюки бананы с глубокой заложенной складкой и асимметричным поясом. Идеальный объем, идеальная длина, потрясающе заложенная симметричная деталь, которая настолько деликатно и аккуратно добавляет образом необходимые изюминки и сложности, что эта модель, не знаю, она сейчас мой топ-фаворит в плане брюк. И пиджак. Вы можете видеть, что он совершенно не похож на то, что я носила раньше. Первый шок, который я вам о нем расскажу, это пиджак в размере
S. 44 размер. Когда такое было? Никогда такого не было. Но его строгая фактура и его посадка по фигуре обязывает взять его именно в таком размере и не уходить в гипероверсайз. Что мы здесь видим? Это пиджак с округлым вырезом, без лацканов, с глубоким запахом, с дополнительно заложенными выточками в зоне перехода от шеи к груди, который слегка притален и вычерчивает такой очень строгий и очень изящный силуэт. Когда я этот костюм надела, не знаю, я переживала какие-то вообще невероятные ощущения, удовольствия от того, насколько он отражает то, как я себя ощущаю, как он транслирует мое внутреннее вовне. С этим костюмом я буду сочетать красные балетки из натуральной кожи бренда «Снежная королева». Я поддержу их помадой и в руки возьму маленькую сумку из натуральной кожи, также бренда «Снежная королева». Вы можете видеть на мне некоторую вещицу, которая вам наверняка уже знакома по принту и по форме. Это макси-пиджак-пальто бренда Ушатавы, который я купила на недавнем сумасшедшем сейле. У меня есть точно такой же бежевый, но я подумала, что пока есть возможность и такая приятная цена, надо брать. Мне нравится его потенциал и в форме верхнего слоя, и в форме именно читающегося пиджака, в форме верхней одежды, в форме платья. И, наверное, сейчас я бы попробовала поработать с сочетанием двух принтов. Тоже для меня совершенно новый подход. Но когда я собирала образы к этому выпуску, я поняла, что это так интересно, что я вам должна это показать. В качестве нижнего слоя будет выступать брюки с асимметричной деталью бренда «Снежная королева». И рубашка в полоску от бренда Daisy Knit. На ноги я надеваю таби бренда Tendance. И сверху дополняю все это пиджаком бренда Ушатава. И вторить бордовые отстрочки на пиджаке будет вновь сумка бордового цвета бренда CNS. Никогда такого не было, вот опять. У нас пиджак, господа. Значит, рассказываю. Пиджак вот такого очень сложного, очень благородного, бежево-серо-таупового оттенка, такой глубокий нюд, наверное. С подплечниками, двубортный. Мне кажется, у него очень хорошо читается такой вайб 90-х и пауэрдрессинга конца 80-х, начала 90-х. Это тоже «Снежная королева». Я купила его на распродаже. Здесь все в порядке, самый большой размер, как обычно. Мы возвращаемся к стандартным для нас пропорциям и формам. Мне нравится его длина, мне
нравится его структурность, мне нравится, что он дополнительно как будто бы дорисовывает линию бедер. В общем, это такой маскулинно-феминный силуэт, с которым мне сейчас очень интересно и очень нравится работать. Мне хочется создать образ, который будет абсолютно вторить вот этой вот power-дрессинг эстетики и добавлять немножечко современного стайлинга, где в таких образах будет появляться что-нибудь немножечко неправильное. Одной из таких неправильных вещей будут вот такие остроносые балетки, сделанные с имитацией каракуля от бренда Остин. Показала их у себя в Телеграме. Знаю, что кто-то из вас уже точно их купил, я в вашем числе. Это не натуральная кожа и не натуральный мех, но, как говорится, who care, когда они настолько красивые. Они маломерят сильно, прям сильно. Я на свой 38,5, 38,6 взяла 40-й, вот они как раз в 39-м, наверное, за счет очень узкого носа немножко тесновато. Но они такие стейтмент, мне кажется. Вот, они будут продолжать образ, который мы сейчас с вами соберем. Я надеваю брюки бренда «Снежная королева», добавляю пиджак в тауповом оттенке, запахиваю его ворот и застегиваю булавкой. А вот балансировать эту собранность будет сумка из рафии. Чтобы продолжить вектор расслабленности, я добавлю огромные очки коричневого цвета от бренда Be Free. Хотим мы того или нет, мы, конечно, не хотим, но нас никто не спрашивает. Холодно обязательно станет. И это обычно происходит очень неожиданно, не только для коммунальщиков, но и для нас с вами. Поэтому готовим сани летом. Еще одна вещь из той самой коллекции «Тихое лето» бренда Daisy Knit. Это вот такое укороченное полупальто с гипершарфом, полотном, который продолжает его крой, который можно носить двумя сторонами. Передней частью полностью закрытый и повторяющий силуэт такого свитшота, наверное, сложного, так и наоборот, оставив застежку спереди и позволяя выглядывать какому-то нижнему слою. Это изделие из шерсти, оно теплое. Благодаря этому оно прекрасно держит форму, а еще у него потрясающий крой рукавов, и мне сейчас такие очень нравятся. Они немножечко у нас такой силуэт будут придавать нашему образу. Мне кажется, это вообще супер беспроигрышный вариант для холодных осенних вечеров, когда все еще хочется сохранять такой более легкий образ без излишней многослойности, но при этом не хочется мерзнуть и хочется выглядеть интересно. Здесь я надеваю брюки бренда «Снежная королева» с асимметричной деталью. Главным акцентом образа будет выступать это полупальто от бренда Daisy Knit. На ногах у меня черные таби бренда Tendance. Я продолжаю осеннюю цветовую палитру бордовой сумкой бренда Mackay и большими очками от бренда Be Free. Была у нас такая традиция, и вот сейчас мне хочется ее продолжить, что у нас финальный образ — это что-то супер женственное, такое артистичное, немножечко на грани, сложное. И здесь я попробую снова поработать с сочетанием фактур и использовать теперь уже нижнюю часть от костюма бренда Daisy Knit. Сверху я надеваю пальто-пиджак на двоих у Шатава и в руки беру сумку-подушку из старых-старых коллекций бренда Ушатава.
Ну что, таким получилось наше видео, где мы готовились к приближающейся осени. Я надеюсь, что благодаря образам, которые мы собрали вместе, для вас этот период станет скорее вдохновением собирать какие-то новые сочетания, пробовать новые приемы, наслаждаться своим отражением в зеркале и самими собой. Мне было очень приятно, что вы были со мной. Спасибо большое, что поддерживаете мой канал. Обязательно поставьте лайк этому видео, подпишитесь и оставьте развернутый комментарий о том, какой из образов вам понравился больше всего и почему, для того, чтобы поддержать мой канал. И, как всегда, конечно же, жду вас у себя в Инстаграме, в Телеграме. Пожалуйста, подписывайтесь, если хотите. А мы с вами встретимся уже совсем скоро. Всех люблю. Всем